Did you know that Yula lives in Paris? Yeah. Okay. Yeah. I bought this charge. Oh, fuck. And this is the charger. So to run this tab, is that what we're doing? Oh, it did it. Okay. You have like a check? For a gentrificator? A check. Yeah, it's in there. In the meantime, you can answer to more comments under a second video, so it will get more viral. I think if it gets 100,000 views in next 2-3 hours, we can get 1 million views in a couple of days. Restaurant for tonight, I need as well. Like a beautiful one, old style, probably without Eiffel Tower, but like expensive old vibe. Do you think it's possible for the money that I've transferred from Citi to HSBC to take it out and then put it in HSBC bank here? Or do you think I don't think so. Yeah. Thank you.
What it's like to walk the red carpet in Vans. I'm flying to feel the glow. Your blood look one of kiss it. Oh, I don't know how to order it unless I touch it. Oh, they want me to touch it. Okay. They want me to. Okay.
For both videos, don't forget to cut it the same way my original videos are cut it. And for the second video, if you upload this one, add music that's not too loud, so sounds of a video would be still able, like, to listen to.
But I'm still dropping chores. Got him looking like James Harden at the awards. Back to you, I'm so in tier. For real, real, like I'm clear to you. If you were 10, I add 10 to you. I'm extremely confused. Because that's what I sleep like. These bitches are sunning like it's daylight. These niggas wanna know what it tastes like. What it tastes like, yo. What it tastes like, yo. They wanna know what it tastes like, yo. All this ice, it just tastes like snow. Put that price in his face like, yo. Oh, oh. Pretty, pretty, please, baby. Won't you pop this for me? Можешь дать какую-нибудь ссылку для быстрого доступа? Времени уже мало осталось. Чего такое? You good or not? You good or not? Остались считанные минутки для старта. Остались считанные минуты до старта, у меня уже красивый макияж, я же в полной боевой готовности, и если вы готовы сегодня провести часик вашего времени суперинтенсивно, полностью погружаясь в то, что я говорю, для того, чтобы это лето стало поворотным сезоном вашей жизни, то срочно переходите к нам, это будет того стоить на 100%. So I can put the computer like up there, like this kind of corner area. The whole corner? No, the, like the table. Yeah. And kind of open as much as possible the window as well. Just the blinds or the... Like every... And just the blinds.
Ребята, мои любимые въебыватели, вы, как ребята, которые уже были на этом проекте, точно должны сегодня с нами быть, потому что вы знаете, насколько пиздатую информацию я даю всегда, насколько она будет эффективна и нужна для вас. Поэтому если вам нужно немножечко моей энергии для того, чтобы стартануть этим летом, я ее вам сегодня дам. Ребята, въебыватель, третий поток. Вы точно должны сегодня быть на вебинаре, особенно если вам нужен небольшой толчок для того, чтобы этим летом стартануть еще круче. Так как вы уже со мной работали, так как вы уже знаете мою подачу информации, вы понимаете, что сегодня будет жарко, как и всегда. Поэтому проведите этот часик вместе со мной, погрузитесь в эту атмосферу въебывания и начнем менять нашу жизнь вместе. Ребята, въебыватель, первый поток. Вам обязательно сегодня нужно быть на... Ребята, въебыватель, второй поток. Вам сегодня обязательно нужно быть на вебинаре, потому что вы знаете, насколько классную информацию я всегда даю на своих проектах. Вы уже с нами были, вы уже любите въебыватели, вы уже стали нашей командой, стали ее частью. Поэтому сегодня я надеюсь, что вы проведете этот часик своей жизни вместе со мной, для того, чтобы я дала вам полезную информацию, которая поможет вам стартануть этим летом и продолжить менять свою жизнь. Увидимся. I think you have to leave now. Yeah. Bye, Stitch. No. It's a bullshit. It's not done yet. Okay. I don't want to go. Yep. Thank you.
Tonight, you don't have to change when I'm around you. So go ahead and say what's on your mind. When you and me don't judge me, you can get that from anyone else. You don't have to put nothing. You can just be yourself. When you and me don't judge me, we can get that from everyone else. And we don't have to put nothing. When you and me, no judgment. Mm-hmm. We don't have to put nothing. Mm-hmm. When you and me, no judgment. I get us breakfast in the morning, or you can slip out in the night. You don't have to give me a warning, just we both got nothing to hide, nothing to hide. Привет! Так, сейчас я все настрою. Привет, привет! Давайте вы мне сейчас в чате дадите какое-нибудь оповещение того, что меня слышно, видно. Сейчас его разблокируют наши кураторы. Вот, и если меня хорошо слышно, если меня хорошо видно, то сразу приступим к нашей работе. Давайте разблокирую я чат. Плюсик, если слышно, видно. Все, супер, хорошо, отлично. Пришлите мне эмоджи радостную и эмоджи грустную. Радостную, если вы идете на въебыватель, уже оплатили, и грустную, если пока еще не идете на въебыватель. Вот, у нас сегодня первый день нашей работы, первый день всегда офигенный. Ну, в общем, у нас 50 на 50, я так понимаю. Окей, ну супер. Полезно, вебинар полезный будет для всех, и для тех, кто идет, для тех, кто не идет. Это на самом деле супер важный вебинар, который обязательно нужно послушать всем. Поэтому, несмотря на то, что вы пока не идете к нам, обязательно смотрите до конца, потому что для вас это тоже будет супер-супер актуально. Что мы будем делать сегодня? Кто был на въебывателях прошлых потоков, тот знает, что вебинары со мной – это то, что обязательно нужно смотреть, это то, что обязательно нужно слушать, обязательно нужно на них приходить. Поэтому на будущее, если что, запоминайте, что обязательно нужно на них присутствовать, потому что я всегда даю информацию очень быстро, очень сжато, она всегда актуальна, она всегда очень нужна для всех. Сегодня мы с вами проведем вебинар на тему постановки цели, а именно как поставить цель, чтобы вы гарантированно, 100% ее закрыли на проекте. Но помимо этого, моя задача сегодня, наверное, в какой-то степени вытащить вас из состояния, знаете, такой стагнации, которая сейчас, наверное, у 99% ребят, которые у меня на Телеграм-канале есть, вот так, как мы этот запуск делали именно на Телеграм-канале, я чувствую это, в принципе, наверное, у всех, и моя задача своей энергии сегодня вас из этого состояния вытаскивать. Ваша задача – слушать меня, задавать вопросы, когда я прошу задать вопросы, вот, и главное – вникать во всю информацию. Я к постановке цели, наверное, у меня, наверное, один из самых необычных подходов, потому что я человек, который не воспринимает слово «мечта». То есть я не люблю очень марафон желаний, потому что мне не нравится слово «мечта». Мечта – это что-то, не зависящее от тебя, это что-то такое пространное, это что-то, что принесет тебе Дед Мороз, что рандомно произойдет. Я не люблю мечты, я люблю цели, которые я 100% закрою. Вопрос времени, когда я это сделаю. То есть у меня очень действенный подход к моей жизни, и я этому подходу хочу научить каждого, потому что любые достижения в вашей жизни – это то, что вы 100% можете сделать, что бы вы себе ни задумали. Не знаю, мы как-то шутили с моими подписчиками, может, кто-то из вас этого помнит, не знаю, в каком-то посте я написала, что я могу закрыть любую цель, кроме, возможно, полететь в космос. Кто полетит в космос?
я. Я могу закрыть абсолютно любую цель, и дело не в том, что я какая-то там уникальная и так далее. Нет, я абсолютно обычный такой же человек, как вы, просто у меня есть привычка. Я себя как собачку надрессировала на то, чтобы цели закрывать. И меня, моя задача сегодня — надрессировать вас, чтобы вы ваши цели также закрывали. Поэтому я хочу, чтобы в самом начале вы себе уяснили важную мысль о том, что любую абсолютно цель, абсолютно все, чтобы у вас в голове не было, познакомиться с Джонни Деппом, похуй можно сделать, купить там квартиру самую другую в Москве, можно это сделать, то есть абсолютно любые цели, которые у вас есть в голове, они осуществимы, то есть у вас предела здесь никакого абсолютно нет. Главное, что у нас есть, кстати, куратор, огромная просьба листать слайды по мере моего разговора, чтобы я на это не отвлекалась, мне очень важно фокусироваться на моей речи, вот, иначе у меня начинается расфокусировка внимания. Поэтому главное – это постановка правильной и грамотной цели. Я буду сегодня выборочно ваши цели разбирать, я буду вас спрашивать что-то в чатах, вы будете это писать, и мы немножко тоже пообщаемся, и я скажу, если нужно что-то подправить. Также у вас будет небольшой чек-лист, по которому вы должны будете оценить, правильно ли вы вообще поставили цель. Очень рекомендую досмотреть наш вебинар, потому что те, кто будет с нами до конца, смогут вписаться в проект, если вы еще этого не сделали. Также получите гайд по постановке цели. Поэтому давайте начнем с того, как правильно вообще ставить цели и почему это так важно. Я очень горжусь тем, что являюсь вообще главным результатом въебывателя. Это продукт, который я прохожу постоянно, и у нас, ну, не знаю, сколько процентов, девчонки-кураторы, если вы здесь есть, по-моему, в районе 70% ребят, которые были на въебывателе, они проходят снова и снова и снова. Да, вот написано, 78% у нас ребят проходят из потока в поток. Почему? Потому что въебывание – это то, что нужно постоянно, то есть нет такого, что вы один раз прошли поток, и вы к нам никогда не вернетесь. Нет, скорее всего, придет снова, просто потому что вам понравится настолько, что вы не захотите свои цели добиваться поодиночке, отдельно от нас, вы захотите возвращаться к нам, потому что это намного проще, чем делать это по одному. Небольшая ремарка. Въебыватель – это не марафон. Раньше мы его так позиционировали, но мы решили немножко от этого позиционирования отойти. Это не адский месяц, когда очень много нужно работать, умирать, в поту постоянно быть, заебываться и в конце выдохшись доползти к цели. Этот проект вообще не об этом. Это проект по формированию привычки, про новый образ жизни, а не какая-то разовая акция на месяц. То есть это проект, который становится частью вашей жизни. У меня достижение цели, у меня, не знаю, вот это моя резкость, вот это моя готовность пробовать новое, это часть моей личности. И вот эту часть личности я хочу передать в личность каждого из вас, чтобы это тоже стало частью вас. Проект предназначен для того, чтобы привить вам, по большому счету, привычку достигать целей, работать над ними и над собой. Из потока в поток ребята постоянно ставят цели. Несмотря на то, что в этот раз въебыватель больше примерно раза в три, все равно 40% учеников прошлого потока пришли к нам снова. Я думаю, что вы здесь есть, и я вам огромную благодарность от меня передаю за то, что вы любите нас, за то, что вы нам доверяете, приходите к нам снова и снова, и это очень классно, и это огромный показатель вообще качества нашего продукта, и это классно. Спасибо вам за это. Новеньким хочу сказать, новеньких у нас тут тоже очень много, что вы можете на себе ощутить этот вайб, понять, что въебывание – это стиль жизни. Когда вы становитесь человеком, у которого уже сформирована привычка правильно ставить цели, их декомпозировать, расставлять приоритеты, правильно фокусироваться и шаг за шагом закрывать цели стабильно. Этим человеком может стать абсолютно каждый. И если вы сегодня находитесь здесь, значит, вы уже приняли решение в сторону того, что вам чего-то в этой жизни не хватает, и вам нужна моя помощь. И факт того, что вы уже это поняли, это огромное достижение, и это отличает вас от 99% людей, которые живут и каждый день выглядят у них одинаково. Они понимают, что они чего-то хотят, но они не готовы делать никаких для этого шажков. Поэтому факт того, что вы здесь, это уже, ну, это реально очень классно, вы должны себя за это похвалить, я вас за это хвалю, и это очень круто. Давайте обсудим, что вообще мешает вам закрывать своих целей, какие вообще есть каверзные такие ловушки. Давайте мы сейчас откроем чат на полсекундочки, и вы напишите, вот что для вас сейчас основная проблема, почему вы не закрываете свои вообще цели, почему вы не идете к своим целям. У нас сегодня вебинар будет в районе часа, может быть, полтора.
я заебалась, страх, лень, страх, не получается, не знаю, с чего начать, прокрастинация, нет цели, не хватает мотивации, боюсь. Я на самом деле смотрю, что 50% это страх и 50% лень. И, наверное, еще несколько процентов это обесценивание себя. Да, нет свободного времени, нехватка энергии, нет целей, выгорание, синдром самозванца, не хватает энергии, заебываюсь. Кто сейчас написал, что не хватает энергии, встаньте и хуярьте себя вот так по щекам, реально. Просто дайте себе немножко вот так проснуться. Это то, что я себе делаю постоянно, и у меня энергия прям к лицу приливает, а сразу хочется делать что-то. Вот здесь, прям, не знаю, попрыгайте. Нужно в себе разогнать кровь, чтобы в тот час этого вебинара вы слушали меня, вникали и поняли, что у вас эта энергия есть. Веб записан, господи, глупость. Так, недостаточно знаний в сфере, мне 15. 15 вообще ничего не меняет. Окей, супер, я поняла, что проблемы у всех плюс-минус одинаковые. Давайте мы чат тогда закроем, и я хочу по каждому из этих ваших загончиков пройтись. Боже, я так разоралась сразу, 10 минут только общаемся, я уже выдохлась. Сейчас попью секундочку. Я хочу с вами самые основные первые отговорки разобрать, чтобы вы поняли, что у вас никаких причин для не закрытия ваших целей просто нет. Первое. Я просто недостаточно умен. Я думаю, что вы хоть раз чувствовали, что вас, естественный ваш интеллект или его отсутствие удерживает вас от успеха. Угадайте, почему? Если это то, во что вы действительно верите, то вы будете правы. Если вы действительно верите, что вы недостаточно умны для достижения своей мечты, то вы ее просто и не достигнете. Если вы верите, что имеете силу для того, чтобы измениться, вырасти или даже стать умнее, то удивитесь тому, что можете совершить. Я иммигрант, я живу в США. Когда я в США переехала, у меня был очень плохой уровень английского языка, просто потому, что у меня не было у семьи возможности спонсировать меня там учителями, коучами и так далее. Сейчас я развиваюсь в сфере кино. Я могла себе сказать, я недостаточно умна, у меня нет уровня языка, у меня объективно нет уровня английского для того, чтобы быть в кино. И поэтому в американском кино, в американском Голливуде буквально 2-3-4 русских актера, которые смогли. Потому что остальные подумали, ну, у меня нет языка. Что подумала Полина? Значит, я выучу язык. Если вам кажется, что у вас нет знаний для того, чтобы стать блогером, для того, чтобы стать СММщиком, для того, чтобы зарабатывать деньги в дизайне и так далее, и так далее, и так далее, значит, вы что делаете? Вы берете и получаете эти знания. Все. Все, здесь никакого другого выхода просто нет. Вы можете подумать, да, у меня эти знания нет, а вы можете поставить себе цель эти знания получить, и получить их, все. Это ваша первая цель – получить знания. Надеюсь, что с этим пунктом понятно, вы его у себя в своей голове вычеркнули. Следующий пункт – сейчас не время. У вас есть мечта или цель, достижению которой мешают какие-то жизненные обстоятельства или окружающая среда. Например, вы хотите путешествовать летом, а сейчас случилась война, и из России очень тяжело выехать, например, да? Что в этом случае делала Полина, когда был ковид? Я думаю, что вы помните историю о том, как я перешла границу с Беларусью пешком, с собакой и 120 килограммами одежды. Знаете почему? Потому что мне очень хотелось уехать. Вот, поэтому вместо того, чтобы ждать идеального времени, которое никогда не наступит, Последние 2 года показали нам, что легче не будет никогда. Нам нужно учиться жить с тем, что у нас есть, с той реальностью, которая у нас есть, и объективно будет всегда сложно. Вам нужно начинать действовать прямо сейчас. Это потребует тяжелой работы, это потребует когда-то каких-то жертв, но никто не говорил, что будет легко при достижении цели. То есть вам здесь нужно сделать выбор в то, чтобы начать двигать жопкой. Следующая отговорка – я сейчас слишком занят. Я эту отговорку тоже, на самом деле, очень люблю для себя использовать. Например, когда я была на Каннском кинофестивале, я очень плохо работала над своим ТикТоком американским, потому что мне казалось, что у меня сейчас другие приоритеты. Но я дала по жопе очень вовремя и вернулась в ТикТок и продолжила там расти. Независимо от того, сидите вы дома с детьми, являетесь владельцем бизнеса, работаете полный рабочий день, ваше время – это ценный ресурс. И почти невозможно ежедневно выделять лишние 1-2 часа для работы над вашей целью. Типа
типа, да. Но правда заключается в том, что если мы хотим что-то заманчивое, то почти всегда можем понять, как втиснуть это в свое расписание. Как бы вы ни были заняты, если вам приспичит в туалет, вы в него сходите. Как бы вы ни были заняты, если вам напишет парень, который вам ужасно нравится, вы пойдете к нему на свиданку. Если вам завтра напишет Тимоти Шаломе, а у вас самый важный экзамен в университете или завал по работе, вы найдете это время. Несомненно, всегда можно найти немного времени на вашу цель всегда. Вы можете посмотреть мое расписание, я думаю, вы знаете, как работаю я. Какое бы у меня жесткое расписание ни было, я всегда втисну туда то, что мне нужно. Сегодня я весь день гоняла по Парижу с ужасной скоростью, но при этом я сделала 9 тиктоков для 3 стран, 2 тиктока для Америки и сделала всю свою работу. Почему? Потому что мне, сука, это в первую очередь самой надо. Никто за меня это не сделает, поэтому я либо нахожу время, либо иду нахуй, живу без денег, не развиваюсь и просто сдаюсь. Мне такой вариант не подходит. Надеюсь, этот страх у нас тоже не страх даже, а затык вышел из головы, и мы поняли, что, наверное, даже пообещали самой себе, что ради себя вы найдете это, сука, время. Найдете час для того, чтобы сесть, заняться английским. Найдете час для того, чтобы сходить в зал и растянуться перед сном. Найдете час для того, чтобы отправить, не знаю, новую видеовизитку для нового фильма. Вы найдете этот, сука, час для себя в любом случае. Просто потому, что это нужно в первую очередь вам. Факт того, что вы находитесь здесь, у нас на вебинар записано было, по-моему, в районе 11 тысяч человек. Посмотрите, сколько у нас людей здесь, и посмотрите, что большая часть людей отсеивается всегда, просто потому, что они не могут найти час даже для себя самих. Я надеюсь, что вы этот час для себя найдете. Вот, поэтому этот затык для себя тоже мы вычеркиваем. У вас его в голове больше нет, его Полина забрала, он вышел. Идем к следующему. Сейчас я попью, господи, так разговариваю я. Забываю дышать. Следующий пункт. Я уже пытался, но у меня ничего не получилось. Это может быть труднопреодолимым оправданием для многих. Если вы однажды пытались похудеть, начать свое дело, завести блог, учить английский, но потерпели неудачу, то новые попытки могут показаться вам бессмысленными. Но вместо того, чтобы позволять вашим прошлым неудачам тянуть вас вниз, используйте их как опыт. Вы видели человека, который не ошибался? Вы мои истории смотрите, у меня что ни день, то проеб. У меня никогда ничего не получается с первого раза. У меня все всегда идет по пизде. В работе, в личной жизни, во всех моих проектах. И это абсолютно нормально. Почему? Потому что я делаю задачи, которые намного сложнее, чем, например, мне подписчики часто пишут какие-нибудь, знаете, такие хейтерочки, типа, Полин, блядь, все у тебя вечно через пизду. Ну, попробуйте взять на себя такое количество задач и проектов, которые никто до вас не делал, и сделать их без ошибок. Это не получится, поэтому я себя за это не виню. Что я делаю? Я беру некоторое время и делаю все заново. Если у вас что-то пошло не так, и вы снова возвращаетесь к этой цели, возможно, вы хотели получить визу в США, у вас не получилось. Возьмите некоторое время, чтобы понять, что пошло не так. В прошлый раз. Может быть, вы выделили недостаточно времени для вашей цели. Может быть, вы не попросили помощи, хотя могли это сделать. Что бы ни произошло, мы извлекаем из этого урок и сделаем в следующий раз иначе. Что бы у вас не было в прошлом, вы можете сделать это по-другому, и в этот раз вы с помощью въебывателя, с помощью меня, который будет кусать вас за жопу и говорить вам «пробуй, сука, еще раз», у вас все получится по-другому. Поэтому этот страх мы тоже из головы у себя убираем и идем к следующему. Следующее. У меня нет необходимых навыков или образования. Это могло быть актуально 20 лет назад, 10 лет назад, однако сейчас доступно множество онлайн-курсов, тренингов. Всему можно научиться на Ютубе. Вот что бы вам не хотелось, как стать продюсером кино, вбиваете в Гугле на Ютубе и изучаете эту информацию. Не знаете, с чего начать? Открываем Google и начинаем с бесплатного контента по этой теме. Если вам это недостаточно, покупаем какие-то дополнительные курсы. Вы можете научиться чему угодно. От компьютерного программирования до дрессировки собак было бы у вас желание. Все, конец. У себя этот страх тоже из головы убираем. Идем к следующему. Мое самое любимое
у меня недостаточно денег. Вот прям, блядь, бесит меня это очень сильно. Мне в директ, вот когда я делала прогрев к ёбутелю, мне писали в директ: блин, у тебя есть деньги, чтобы все это делать. Вы так говорите, как будто у меня деньги, они просто, знаете, на карту поступают, такие хуяк, и пришли, да? То есть мне ничего для этого не нужно было делать, они просто взяли и прилетели ко мне. Нет, нет, все, что у меня есть на карте, это деньги, которые я заработала. Нихуя это было нелегко, нихуя это было не быстро. Естественно, это было сложно, нужно было подумать головой. Но всегда можно найти способы сократить расходы и стартовать, если вы знаете, чего вы хотите достичь. Я уже говорила, что вы можете научиться любому навыку на онлайн-курсах, и в некоторых случаях это может стоить от 10 до 20 долларов или вообще бесплатно. В чем ваша проблема? Если вам нужны деньги, значит, ваша первая цель, например, ваша цель – это получить визу в США. Чтобы получить визу в США, вам нужны деньги. Чтобы у вас были деньги, нужно эти деньги заработать. То есть ваша первая цель – заработать сначала деньги, перед тем, как ставить цель переехать в США. Вот, мы понимаем, да, корреляцию. Поэтому если для вашей цели нужны деньги, первое, что вы делаете – эти деньги зарабатываете. По-другому здесь, ну, никак не получится. Следующий затык, который есть у всех, наверное, и я думаю, что в какой-то степени вот все ребята, которые не пришли сегодня на вебинар, они подумают: да, господи, блядь, сейчас мне мозг ебать, вот это все. У меня все так нормально, у меня все хорошо. Когда вы находитесь в зоне комфорта, вас очень сложно убедить начать что-то менять, особенно если это влечет за собой некоторые риски. Головой вы понимаете, что пора что-то менять и делать свою жизнь лучше. В стагнации находиться тоже не классно, но подсознание шепчет: постой, ну все ведь и так неплохо, зачем напрягаться? И вам мозг постоянно говорит одно и то же, говорит одно и то же. Но все, чего стоит достичь, стоит и риска, который вы делаете. Все цели, которые у вас есть здесь, которые вы ставите в своей голове, может быть, вы еще не ставите, мы поставим их попозже, это все стоит того, чтобы провести час своего понедельника со мной. Час вот этой работы. Это стоит того. Вы никогда не оглянетесь на свою жизнь и не пожалеете о том, что достигли своей мечты. Никогда. Но вы можете и будете жалеть о своем бездействии и нереализованном потенциале, который есть у каждого. Я об этом жалею постоянно. Как же мне, сука, жалко, что я в 16 лет, в 17 лет, в 18 лет, в 19 лет не начала учить блядский английский. Моя жизнь была бы настолько легче. Почему я вместо того, чтобы лежать кверху жопой в коммуналке, в Питере, не могла понять, что я могу изменить свою жизнь и начать учить английский. Мне ужасно этого жалко, честно. Мне ужасно жалко потерянных возможностей. И я думаю, что у вас, у каждого тоже это ощущение есть. Почему я не начал тогда? Почему я не начал тогда? Но вы уже находитесь в этой точке, и уже классно, что вы собрались сейчас, что вы дали себе по лицу, что вы дали себе пощечину, что вы встали и начали достигать хотя бы сейчас. Это уже очень круто, и вы могли откладывать это еще 10 лет и не начинать еще 10 лет. И тогда было бы уже, конечно, конец. Следующий пункт, следующий страх, который есть, наверное, у многих. Я не такой хороший, умный, талантливый, артистичный, как кто-то. Это, естественно, сравнивать себя с окружающими. Вы можете смотреть на других и думать, что они более квалифицированные, более красивые, более образованные, более талантливые, чем вы. И знаете что? Скорее всего, так и есть. Знаете, сколько блогеров, которые, там, не знаю, более артистичные, чем я, которых интереснее слушать, у которых там интереснее жизнь и так далее. Хотя, пищу, жизнь у меня самая пиздатая. Но есть блогеры, у которых таланты именно к блогерству намного больше. Есть, там, не знаю, русские ребята, у которых отцы, например, из Англии, из Америки. То есть у них, например, native уровень английского языка. Этим людям намного проще стартануть в том, что делаю я сейчас. Или насколько проще быть актером тому, кто занимается этим с детства, кому родители это оплатили. Блядь, да им вообще охуенно, им ничего не нужно для этого делать, а мне нужно ебашить для того, чтобы дойти хотя бы до их уровня каждый день. Что мы можем с этим сделать? Сесть на жопу, подумать, ну чё, им повезло больше. А можем что сделать? Ебашить, чтобы достичь их уровня и перейти их. И более того, я вам со своей колокольни, из своего опыта могу сказать 100% то, что те, кто идут снизу прям, кто таланты себе создает сам, кто себя приучает к чему-то, они будут намного более успешными по жизни, чем люди, которым это досталось с неба.
Это абсолютный факт. Почему? Вот хуй, что бы со мной ни происходило, что бы в моей жизни ни случалось, что я сделаю? Я встану и пойду еще раз. Еще раз, и еще раз, и еще раз. Мне не страшно падать, потому что я уже была на дне, и я знаю, как из этого выходить. Конец. Вот эта мысль, которую вам нужно запомнить. То, что кто-то лучше вас, более успешный, более талантливый и так далее, вообще никак не значит, что вы не достигнете своих целей. Ваш жизненный путь, возможно, будет выглядеть иначе, чем у них, и это нормально. Ваш опыт, ваша личность, обстоятельства делают вас уникальными для вашего потенциала, а не чужого. Это абсолютный факт. Никто не достигнет ваших целей лучше, чем это сделаете вы. Тоже нужно себе это принять, поэтому этот страх из головы мы снова убираем. Все, их становится все меньше и меньше, и меньше и меньше. Следующий пункт. Мои друзья, семья, другие значимые люди, там парень, не парень, без разницы, не смогли этого добиться. Это мое самое любимое. А ваша мечта не может быть тем, что понимают и ценят окружающие вас люди, это нормально. Это тот случай, когда важно найти наставника или коуча, и для этого есть я. Никакая ваша цель не будет в моей голове звучать как смешная. Никогда я не буду вас осуждать. Моя задача сделать так, чтобы вы поднимали жопку. Вот это ваша жопка, я ее буду вот так вот подбрасывать каждый божий день на проекте «Въебыватель». То есть вот это вот будет моя задача. Оглянитесь вокруг и найдите еще таких людей в вашем окружении. Тот, кто будет вас понимать, кто будет вас поддерживать. Позаботьтесь о том, чтобы из вашего ближайшего окружения ушли люди, токсичные, завистливые. Они у вас 100% есть, и с ними нужно попрощаться. Особенно опасны нытики. Вот нытики – это самое плохое, которые каждый день твердят, что все вокруг них работает против. Я, как никто другой, знаю вообще то, насколько сильно ваше окружающее, окружение ваше, ваши друзья, родные будут влиять на то, как вы идете к своей цели. И это то, с чем я сталкивалась, это то, что мне сложнее всего давалось, потому что меня не поддерживал никто на самом этапе, на самом первом этапе моего становления. Родители не понимали, зачем я это делаю, друзья думали, блядь, какая-то хуйня, зачем она это делает. Поэтому как таковой поддержки я не встречала на своем пути, и слава богу, у меня характер такой, что вот мне скажи, не сможешь. Я только поэтому сделаю это. Слава богу, у меня такой характер. Но такой характер не у всех есть. И если я преодолела это я, это не значит, что преодолеют это все. Поэтому въебыватель — это как раз-таки пространство, вот это вот наше здоровое пространство, где находятся люди, которые также хотят достигать, как и вы, и это супер-супер важно. Поэтому если вам кажется, что вас никто не будет поддерживать, на въебывателе у вас не... вас наподдерживают настолько, вот вас настолько наподдерживают, что вы устанете от этой поддержки. Шучу, конечно, но вы поняли мысль, поэтому этот страх тоже у себя из головы убираем и идем к следующему. Следующий пункт, который я ненавижу, он меня тоже бесит, и мне хочется очень прям всем сказать, что это не так. Это пункт «У меня еще будет время». Самое страшное оправдание, самое страшное препятствие, которое только может быть, это думать, что у вас дохуя времени. Это называется синдром отложенной жизни. Уверена, что многие слышали, многие знают, что это такое. Вам знакомо, когда у вас была цель, не знаю, поступить в университет, переехать в США, открыть магазин, начать вести блог, а потом понимаете, что годы идут, ничего не меняется. И всегда думаете, что успеете, да времени еще вагон, времени нет. Времени нет. Это огромная ошибка думать, что у вас есть время, что вы все успеете. Нет, я не хочу никого, конечно, запугать, но я хочу вас запугать. Времени нет вообще. Факт. Вам нужно просто это принять, но не с позиции, что все, мы умрем, все будет плохо, я умру никчемным, ничего не успею и так далее, а с позиции принятия ответственности за свою жизнь. Постарайтесь понять, что вы должны делать для своего будущего уже сейчас. Не завтра. Не через месяц или год, а сейчас, сейчас, сейчас. Почему люди не пришли на вебинар, подумали, Полина запустит еще когда-нибудь проект? А вы знаете Полину? Полина может не запустить. Поэтому синдром отложенной жизни помешал ребятам в том, чтобы прийти сюда, провести с нами час и каким-то образом вообще поменять тот формат мышления, который у них есть сейчас. Никто, кроме вас, не возьмет вас за
за руку, за ручку не приведет к вас, к вашей цели. Только вы сами можете это сделать. Если вы это поймете, пропустите это через себя, если вы поймете, что нет чудес, ну вот нет чудес, как бы Елене Блиновской не хотелось бы рассказать нам, что мы можем сделать все, что угодно, просто подумав об этом, сука, нет. К сожалению, мне бы очень хотелось, чтобы так и было. Я бы с радостью тогда этот курс сама и продвигала. Но, к сожалению, нет, вам придется сделать все самостоятельно. Если вы поймете и пропустите через себя вот эту мысль, то это вам даст огромную вообще мотивацию, заряд сил. Если только я ответственна за свою жизнь, значит, только от меня и зависит мой успех. Это охуенно, это охуенно, это дает огромное еще пространство для творчества с вашей жизнью. То есть вы, у вас есть все ресурсы, ручки, ножки ваши, зрение, слух ваш, который дает вам все для того, чтобы достичь всего, что вы вообще хотите. Вот. Поэтому давайте мы сейчас напишем плюсик, если эта часть дала вам мотивацию в чатик. А если прям жопа загорелась, зачесалась, и если мы пойдем к следующему пункту, это выставление, поставление наши цели. Супер, дайте я попью немножко воды. Первый блок пройден. Идем дальше. Ржутин над моими шутками. Правильно. Говорил же, вебинар классно будет. Супер, окей. Закрываем чат. Закрываем чат и идем тогда дальше. Что мы можем сделать для достижения вашей цели уже сегодня? У нас сегодня первый день въебывателя. А у нас таких 37 дней. 37 дней. Вы понимаете вообще, что вас ждет? Первое, что вам нужно сделать, это взять ответственность за свою жизнь в свои руки. Это то, что мы только что обсудили. Подумайте, почему вам сейчас удобно находиться в нынешнем положении? Почему выгодно не слушать самого себя и не добиваться поставленных целей? А когда вы все-таки достигнете своих целей, где вы будете? Что вы будете чувствовать? Зачем вам нужно достижение ваших целей? Ответьте на этот вопрос себе максимально честно. Прям сделайте фотку этого слайда. И вот прям потом после вебинара порефлексируйте над каждым этим вопросом. Запишите самому себе голосовое сообщение. Я, кстати, очень люблю самой себе голосовые сообщения отправлять. Ну, это так, полезный моментик. Вот. Когда вы увидите двойное дно ситуации, вы обретете свободу и поймете, насколько сильно вы чего-то хотите. Я люблю саморефлексию очень сильно, я постоянно себе задаю какие-то тупые, глубокие иногда, иногда тупые, иногда просто провокационные вопросы, и я сама себе на них отвечаю. Прямо сейчас я хочу, чтобы каждый из вас в чат написал одну конкретную цель, которая заставляет ваши глаза гореть. Вы понимаете, для чего вам это нужно и как это сделает вашу жизнь лучше. Сейчас важно не анализировать. Вашу цель на проект мы еще вместе скорректируем в течение первой недели, то есть у вас все еще поменяется 1000 раз. Сейчас важно озвучить то, что прямо сейчас приходит в голову. Прям одно сообщение, одна цель. Какая она? Пишите сами и читайте, что пишут другие ребята в чате. Доход соточка, выучить язык, купить бэху, заработать деньги, начать снимать квартиру, виза О1. Построить карьеру, эмиграцию, создать канал, переехать в Европу, переехать в Лондон, заработать первые деньги, доход, 100 тысяч на Ютубе. Переехать в Финляндию, переезд в США, стать актером, режиссурой, кино, открыть кофейню. Круто, круто, круто. Здорово. Большинство людей пишет свою цель, и значит, что все у вас хорошо. Процесс пошел, это очень круто. Супер, супер, супер. Давайте еще прям я немножечко выдохну. И пойдем дальше. Про меня так целей много, аж страшно. Супер. Огонь. Вот эту цель тоже себе на листочке сейчас запишите, вот то, как она выглядит у вас сейчас. Она еще поменяется, мы еще вместе ее немножко скорректируем именно на первом месте нашей работы. Вот, и давайте поставим чат на стоп. Если цели пока нету, это тоже нормально, у нас первая неделя нашей работы как раз-таки для того, чтобы вашу цель сформулировать, не переживаем. Как грамотно вообще определять свои и не свои цели?
у нас на эту тему будет отдельный вебинар от психолога, и это проблема, которая есть у многого количества людей. Хочется чего-то достичь. А почему? Потому что это сказали родители, потому что увидели это в Инстаграме, потому что Полина так сделала и так далее. Но я считаю, что сейчас тоже нужно коснуться этого вопроса хотя бы чуть-чуть. Очень часто ребята попадают в ловушку, когда ставят себе цель, но по факту она не является вашей собственной. В эту ловушку чаще всего попадают ребята, которые поставили себе несколько целей. А в эпоху социальных сетей, наблюдая за чужой жизнью, за моей жизнью, мы любим перекладывать чужой опыт, чужую реальность на себя. Это прям классика. Почему так происходит? Человек не чувствует себя самодостаточным и счастливым. Но это не значит, что если он достигнет результатов, как, например, какого-то блогера, то он станет таким же счастливым. Ну и нужно для начала узнать, а счастлив ли вообще этот блогер. Я всегда, когда выкладываю свои цели, я всегда пишу, не копируйте Христа ради. Эти цели нужны Полине, они не нужны Насте, они нужны Полине для Полининых целей. Полинины цели не всегда помогут стать счастливым какого-то другого человека. Это нужно именно мне. Это очень глубокая тема для проработки с психологом, но вам необходимо отследить свои истинные желания. Очень много крутых, успешных людей, за которыми хочется следить, которым хочется сказать «Вау, я тоже так хочу!» Но прыгая с цели на цель, реагируя на чужой опыт, который люди транслируют, вы можете потерять себя. И, скорее всего, именно так и произойдет. Если вы знаете, что чувствительны к историям успешного успеха, отпишитесь на время марафона от всех этих трансляторов успешного успеха. От меня спокойно отпишитесь. Отпишитесь от 16-летних миллионеров и сконцентрируйтесь только на себе. Оставьте подписку только на тех, кто вас реально вдохновляет. Ваша задача – убрать все раздражители и сконцентрироваться на своих желаниях. Задайте себе такие вопросы. Что я вообще хочу получить от своей жизни? Кем я вижу себя через 10 лет? Что я имею? Как я выгляжу, что меня окружает, где я живу, с кем я общаюсь. Вот делайте скрин этого слайда, и после вебинара голосовым можете себе прям расписать по 10 минут ответ на каждый из этих вопросов. Я отвечаю, кажется, что это глупость, зачем, почему мне это нужно сделать. Полина говорит, сделайте, пожалуйста, поможет вам в первую очередь. Я на эти вопросы абсолютно так же отвечала, и очень важно... Ну, начать смотреть самому себе в глаза и быть правдивым перед самим собой в первую очередь, вот честно. Поэтому надеюсь, что вы это сделаете. Пообещайте мне и себе, что вы это сделаете. Ответы на эти вопросы все помогут определить вашу цель. Ту, с которой вы будете готовы начать. Если вы хотите большой дом в пригороде, логично, что вам не нужно гнаться за тем, чтобы взять квартиру в ипотеку в центре Москвы. Это грубый пример, конечно, для понимания того, что вы сами знаете, чего хотите, у вас уже это в голове есть. Если вы, например, не можете сейчас ответить на вопрос, кем я вижу себя через 10 лет, попробуйте уменьшить этот срок до года. Задайте себе вопрос, кем вы себя видите через год, что для вас важно, что вас мотивирует, что вас вдохновляет. Если бы вам нужно было постоянно заниматься каким-то одним делом, что бы это было? Важно определить, что заставляет ваши глаза греть, что заставляет вашу жопу двигаться. Я не задаю себе вопрос, нахуя мне просыпаться в 3 ночи, чтобы опять куда-то лететь, потому что это ведет меня к той жизни, которую я для себя хочу. У меня этот вопрос не возникает, поэтому. Если в цель... Какая-то важная мысль была, забыла. Да, поэтому вам нужно определить для себя, что... Вот, например, предположим, такой пример. Вы просыпаетесь рано утром, вот реально в 2 ночи. Вам нужно собирать чемодан и лететь 12 часов. Сложно. Объективно сложно. А представьте, что вы еще и в экономе будете лететь, где поспать невозможно будет. Вот ради чего вы готовы были бы это сделать? Я готова это сделать ради съемок в кино, я готова это сделать ради Каннского кинофестиваля, я готова сделать это для своего публичного роста и так далее. То есть это мои цели, которые у меня есть сейчас, и как раз-таки ради этих целей я бы это сделала. Это очень важный урок, который вы пройдете еще вместе с нами на проекте, и неважно, в первый раз вы идете или в пятый, даже если вы не пойдете на въебыватель, то этот урок вы пройдете в жизни. Ненавижу слово «урок жизненный», но тут, ну, это не в духовном смысле, а в прямом смысле. Чем скорее вы это сделаете, чем скорее вы для себя это поймете, тем быстрее вы добьетесь своего успеха.
И если в целях и желаниях ваших нет вас, вы будете выгорать, вы будете психовать, вы будете бросать это и останетесь просто ни с чем. Чтобы такого не происходило, очень важно разграничить свои желания от навязанных эмоций, которые пришли к вам во время просмотра чьих-то сторис в Инстаграме. Ваша задача — это абстрагироваться и сфокусироваться на себе. Ваша задача, задание после эфира. При постановке целей представьте, что вы уже достигли эту цель. Вот прям вдохновение. Просто представьте себе эту картинку, прям воссоздать ее в голове своей. Как вы себя чувствуете? Опишите подробно свое состояние, свое ощущение, что случится, когда вы достигнете этой цели. Вот кто-то писал, что хочет машину купить. Вот как, что случится с вашей жизнью, когда вы достигнете этого? Если вы не можете внятно сформулировать свое состояние, то зачем вам нужна эта цель? Если вы можете четко и конкретно сказать, что чувствуете, тогда это ваша цель. Значит, вы выбрали правильную дорогу. Для чего мне нужно актерство? А для чего мне нужно продюсирование? Для того, чтобы я могла через кино менять общество, принося в кино какие-то ценности, которые мне актуальны и интересны. Например, я очень негативно отношусь к тому, что в американском кино негативно окрашивают людей из СНГ как глупых, недостойных, каких-то амбалов страшных и так далее. Поэтому в кино, которое делаю я, такого никогда не будет. И это очень круто, что я могу таким образом воздействовать на сферу кино. Если у вас цель заработать 100 тысяч рублей, зачем? Что это меняет в вашей жизни? Это очень круто, если вы сможете себе также в этом себе признаться. Давайте мы сейчас откроем чатик, и очень хотелось бы, чтобы ребят с прошлого потока подтвердили плюсиком, если правду говорю вам. Этот проект, новички наши, станет лучшим вложением денег в вашей жизни. Это будет прям идеально то, что вам нужно. Это будет офигенно, это будет стоить того. Программа будет очень большая. Это будет тяжело, это будет в какой-то степени неприятно, это будет в какой-то степени... не будет хотеться что-то делать, но выебыватель — это то, что меняет вашу жизнь навсегда, и то, что он стоит там от 2000 рублей, эти 2000 рублей — это ничто в сравнении с тем, что вы получите. То количество ресурсов, то количество инструментов, информации, знакомства, которые будут на марафоне, этого нет нигде. На самом деле это бы стоило в 10 раз дороже, в 500 раз дороже. Мы всегда обещаем поднять цены, но мы этого не делаем. Почему? Потому что я хочу, чтобы этот проект покупали себе все. Поэтому все ребята, которые идут на проект, я вас с этим поздравляю, потому что вы изменитесь навсегда. И это очень круто. Похоже на марафон Блиновской. Если похоже, не нужно идти на этот проект, он вам не подойдет. Вот, поэтому я вас всех поздравляю, это очень круто, что вы здесь, и те, кто к нам еще не вписался, обязательно к нам присоединяйтесь. Стандартный тариф у нас стоит от 2890 рублей, надеюсь, что я не вру вам, и это огромное, забыл слово. Боже, мой русский язык просто пошел по пизде с переводом блога. Это, короче, очень классная цена. Вот, почему такая цена? Потому что проект построен так, чтобы вы научились стратегически подходить к своим целям, к тому, что вы делаете. А для этого одного месяца участия мало. Важно выработать в себе привычку, достигать цели постоянно. И для этого вам нужно несколько месяцев работы в режиме достижения. Общения, поддержки, вот этого ощущения горящих жоп, которое вот у вас сейчас всех возникло. Вот это вот ощущение, которое у вас на вебинаре есть, это то, что мы вам будем постоянно прям вот заставлять вас входить в вот это состояние горящих жопы. Вот жопа у вас будет гореть всегда, весь этот месяц. Вы увидите, как будет меняться ваша жизнь, как будет трансформироваться ваше мышление. То, о чем мы думаем, напрямую всегда влияет на то, как мы живем и что мы вообще имеем. Ваша стратегия не только грамотно распределять ваши вообще ресурсы, свои цели, но и правильно формировать верный контекст и ваше окружение. Все это как раз-таки у вас и будет на проекте.
Сейчас из того, что происходит, я вижу две крайности. Люди впадают в две абсолютно разные крайности. Первое. Ебашит любой ценой. На последнем издыхании ставит цели ради цели. Просто потому, что их Полина тоже ставит. И потом разочаровывается, что все пойдет по пизде. И второе. Это ждать, пока все как-нибудь само пройдет. Вот есть апатия. Ну, когда-нибудь она пройдет. Когда-нибудь я поставлю цели. Когда-нибудь изменю свою жизнь. Такого, скорее всего, не будет. Въебыватель поможет вам проанализировать свои ресурсы, разобраться в том, чего вы вообще хотите в ближайшем будущем, расставить свои приоритеты, исходя из того, что у вас в голове есть, и поставить именно свою подходящую вам цель. Да, возможно, на первом месте она будет маленькая, чуть-чуть поменьше. Кто-то хочет заработать миллион, мы начнем зарабатывать от 100 тысяч рублей сначала, потом 200 тысяч рублей, потом 500, потом дойдем до миллиона. Но это вам все, даже вот эти вот 100 тысяч рублей в начале, они вернут вам азарт и вернут вам вкус жизни в моменте. Вот это цель нашего проекта, поэтому мы его немножко продлили именно этим летом, именно в июне. Этот проект вам нужен, если вы потеряли смысл жизни или мотивацию что-либо делать. Если вам кажется, что у вас недостаточно ресурсов, чтобы жить жизнью своей мечты. А если вы знаете свою цель, но вам, например, не хватает поддержки или мотивации, или окружения, или советов от Полины, или, возможно, вы словили синдром отложенной жизни и тихонько смотрите, как месяцы и годами проходят мимо. Возможно, вам не хватает поддерживающего окружения, с которым вы будете топить к своим целям. Или вы не знаете, как вообще работать над своими целями, или у вас просто ее нету. Эти все вопросы, эти все проблемы, эти все затыки вам закроют въебыватель за 37 дней нашей работы. Что такое въебыватель? Это пошаговая рабочая система достижения цели, которую уже проверили на себе 12 тысяч ребят. За все это время в рамках проекта было заработано больше 50 миллионов рублей. Ребята худели на 10 килограмм, ребята учили английский до уровня B2 за несколько потоков, ребята поступали за границу, ребята зарабатывали ту сумму, которую не хотели, покупали айфоны, покупали квартиры, переезжали от родителей, переезжали в другую страну, снимались в кино. Что у нас только не делали? Вот реально, я не могу вспомнить цели, которые ребята наши еще не ставили. Поэтому въебыватель — это огромное, это тысячи закрытых целей. Каждый поток — это новые истории ребят. Это новые достижения. Это достижения ребят, которые брали мою систему и шаг за шагом закрывали одну или несколько целей за месяц. И вы тоже станете частью этой истории уже сегодня. Итак, что у нас будет в 12-м потоке въебыватель? У нас будет 30 дней основной программы, все как всегда, суперактивно, интенсивно, про то, как достигать, как разъебывать свои цели, просто как орешки. И у нас будет 7 дней нашей работы в начале для того, чтобы правильно определить свою цель и войти в ебашащее состояние. То есть здесь будет много работы с психологом, будет много работы со мной. И этот день начался у нас сегодня. Обратная связь будет от меня, от коуча, и будет коррекция в случае необходимости. Важный вебинар будет обязательно в первую неделю нашего проекта от психолога. Будут рекомендации, как вообще вернуть вкус. И я думаю, что на меня многие смотрят и думают, блядь, откуда у нее столько энергии? Вот у вас тоже будет информация на эту тему. У меня не всегда так было, я тоже была ленивой какашкой, лежала и думала, что вообще я хочу от этой жизни. Нет, мы будем из вас делать сгусток энергии огромный, который будет ебашить просто огнем на пути к своим целям. Вот это то, как вы будете, вот сгусток энергии, это то, как я представляю каждого из вас в конце этого проекта. Просто огромный ебашащий поток энергии. Вебинар будет со мной перед стартом, как выбрать свою цель и достигнуть ее за 30 дней без выгорания. Мы вместе обсудим способы мотивации себя каждый день, как держать себя в ресурсе, шаги, которые нужно сделать. В общем, вся информация, которая нужна вам для того, чтобы стать на месяц с Полиной и не видеть вообще никаких преград на пути к своей цели. Ну и, конечно, у нас будут обновленные основные лекции, акцент на психологических аспектах. Наша задача – помочь вам вернуться в ресурс и начать достигать свои цели, не откладывая жизнь на потом. Вот это то, что мы хотим достичь. Я надеюсь, что вы тоже хотите этого достичь. У вас будет возможность... No, thank you.
у вас будет возможность посетить один вебинар и на 50 человек с коучем. Это практика, которую мы вводим. Можно сказать, впервые у нас будет разделение по целям. То есть, например, каждую цель, которую вы выберете, ее можно поделить на несколько направлений. В каждом из этих направлений будут разные мастер-майнды от разных коучей и спикеров, которые вы можете посетить. То есть у нас здесь вообще, можно сказать, университет получается огромный по целям. И у вас такое количество информации будет по тому направлению, которое вы выберете, что вы просто охуеете. Это будет реально очень много, круто и ну, просто неприлично за стоимость этого проекта. Будет максимум поддержки от коуча, от психологов, ежедневные подбадривающие эфиры в Инстаграм-аккаунте проекта. И по вашим просьбам, в очередной раз я повелась на эту провокацию от моих менеджеров, мы вернули тариф со мной. Знаю, что со мной любят работать, это классный тариф, он стоит дороже, чем тариф с обратной связью от коуча. Почему? Потому что тариф со мной, он помогает, вообще дает возможность весь месяц работать напрямую со мной. То есть если у вас есть какой-то вопрос по продвижению, по кино, по чему угодно, в чем, например, шарю я, задаете, и я вам отвечаю. Я очень люблю сидеть в чатах ёбывателя, мне это тоже очень морально помогает самой, поэтому это уникальная возможность, можно сказать, стать моей подружкой на месяц и задавать мне любые вопросы. В чем вообще отличие тарифа со мной от стандартного тарифа? На ваши еженедельные отчеты будет обратная связь от меня. Я сама буду смотреть всю вашу отчетность, давать фидбэк и поддержку. У нас будет один отдельный вебинар в середине проекта под ваш запрос. То есть захотите, чтобы я рассказала вам про то, как стартануть в кино, расскажу про это. Захотите про то, как сделать 1 000 000 рублей за месяц, расскажу про это. То есть вы выбираете здесь самостоятельно. Но главное отличие – это то, что в чате нас будет всего 70 человек, и у вас будет возможность опять-таки дергать меня постоянно. Это очень круто. В моем расписании я выделяю стабильно, там, не знаю, час-три часа в день для общения с вами, и с моей загрузкой это стоит реально очень много. Вот, поэтому мне кажется, это очень классная возможность для многих из вас, кто хотел поработать со мной напрямую. Самое главное, самое основное, что вы должны понять, что я буду таким же участником этого проекта. Я всегда сама участвую в объёбывателе, я всегда сама с вами ставлю цель, я сама с вами всегда иду к этой цели, всегда пишу отчеты, кидаю вам в чат. И если мой пример, моя поддержка – это то, что может помочь именно вам и мотивировать вас, будет на этом проекте, то жду вас в своей команде. На текущий момент у нас осталось всего 4 места. Я думаю, что, возможно, уже меньше. Вот, менеджер, напишите в чат, если осталось меньше. А сегодня у нас последний день, когда можно оформить заказ на въебыватель, поэтому после этого дня кнопки будут все закрыты, вписаться будет нельзя. Оплатить проект полностью можно до 13 июня, то есть у вас ровно неделя есть для того, чтобы полностью оплатить проект. Чтобы забронировать место, нужно создать заказ и написать в поддержку, когда вы сможете оплатить. Гарантированно занять место вы сможете только по предоплате, а полностью оплатив до 13 июня сможете присоединиться полноценно. Кто еще не на проекте, но вы на вебинаре, вы сможете занять место уже сейчас. Ниже у вас будет кнопочка. Я надеюсь, что ее видно. Если не видно, мы сейчас пришлем ее отдельно на мой телеграм-канал. Вы можете туда присоединиться, и отдельно есть техподдержка, куда вы можете написать про все ваши вопросы, как оплатить оттуда, как забронировать место, как там еще чего-нибудь, все вопросы, которые у вас есть, пишите туда, у нас есть отдел заботы, там девочки очень классные, они вам помогут. Ну и напоследок, сейчас попью. Напоследок, я хочу сказать, что все вы огромные молодцы, что вы пришли на этот вебинар, что вы выделили время, досидели до конца, что вы осознанно подошли вообще к тому, как проведете это лето, потому что я очень люблю лето. Для меня это самый важный, самый активный период моего года, потому что все отдыхают, все ебланят, а я люблю делать дела, когда ебланят остальные. Я люблю по ночам работать, я люблю работать на новогодние праздники, я люблю работать летом. Мне кажется, это дает мне дополнительное время, чтобы обскакать всех. И я надеюсь, что у вас такое же злорадное сейчас ощущение, что можно все лето ебашить, пока все отдыхают, и в сентябре просто всех нагнуть. Вот, поэтому классно, что у нас начинается новый совместный этап, что начинается в начале июня, что мы начнем это лето вместе, что мы начнем вместе ебашить. И половина успеха в том, что вы уже знаете, что у вас...
какие мысли у вас есть, какие у вас цели есть, чего вы хотите. Вы уже понимаете, что вам нужно что-то менять. Если бы это было не так, вы бы сюда не пришли. Вот, поэтому это на самом деле самое важное, что нужно для того, чтобы попасть и начать приносить результаты на въебывателя, и у вас это уже есть. Выебыватель – это не про достижение цели любой ценой и потерю сил на финише. Это про новые привычки, это про привычку ебашить. Это когда цели закрываются так же, как вы чистите зубы автоматически. Это легкое закрытие цели, это лайфстайл. Это когда ты просыпаешься утром, и у тебя классное загруженное расписание, которое позволяет тебе достигать той жизни, которую ты хочешь. Я знаю, что это работает, я знаю, что въебывание работает, я знаю, что моя система целей работает, я знаю, что абсолютно все цели, которые у вас есть, их можно достигнуть, поэтому здесь нужно выбираться из этой скорлупки вашей и прекращать жалеть себя. Сделать это лето мощным стартом и положить конец прокрастинации и, возможно, какому-то обесцениванию своей жизни, когда кажется... Но это для другого. Полина сможет, другой какой-то блогер сможет. А я нет, нет, все, вот все ребята, которые здесь, все, кто это слушает, вы все сможете. Вам нужно просто начать выбирать себя. Поэтому я надеюсь, что вы заберете этот билет в лучшее лето уже сейчас и впишетесь с нами на въебыватели. Огромное спасибо всем ребятам, которые вписались. Лето — это самое дурацкое время для запусков, но я знала, что моя аудитория классно отреагирует и начнет работать с нами в любом случае. Давайте я сейчас поотвечаю на ваши вопросы. Мы разблокируем чат. Полина, что с мужиком? Мужик, боже, мне просто мужик это такой вообще. Спасибо, что спросили. Мужик мне отправляет фотки. Боже, сейчас. Мужик, короче, все. Минус мужик. Он мне отправляет очень много... Блять, господи, показать хочу. У меня улетает сообщение. Не хочу имя его показывать. Так, сейчас его так закрою. Ну, короче, мужик мне отправляет фотку меня же и пишет, какая ты милая, всякие сердечки, поцелуйчики. Так что все, мужик, пиздец, короче. Так, супер, давайте вопросы. Чек-лист мы пришлем на почту. Стартуем мы уже сегодня. Сегодня официальное время нашего старта. С завтрашнего дня у нас начинается работа. Пошел он нахуй, да, мужик все, влюбился, отправляем его. Если всего 15 лет, что делать? Это охуенно. Это самое лучшее время для того, чтобы начинать. У тебя времени намного больше, чем у всех нас. Можно ли повысить тариф? Да, можно. Напишите в поддержку. Мы вам все поможем сделать. Если вы хотите сменить тариф, перейти на тариф повыше, пишите в поддержку. Так, что хотел сказать еще? Еще кто-то вопрос задал. Ладно, сейчас найду его. Спасибо за запуск, очень своевременно. Я очень переживала насчет летнего запуска. Честно, я думала, что мы вообще не продадим и 100 мест, и что в итоге мы запустим и не окупимся, и я в минус еще и уйду. Можно ставить несколько целей. Сначала вы делаете одну цель, потом вы идете к другой. Любимый фильм с Каннского фестиваля. Мне очень понравился «Элвис». «Элвис» был классный. Полина, что с кином? Ты не будешь вести аккаунт нового фильма? Буду, но еще далеко до старта. Я буду начать его перед стартом вести. Начать. Я начну его вести перед стартом. Челленджа будет очень много. То есть ребята, которые идут на въебыватель в первый раз, вот честно, я прошу вас просто довериться нам. Если у вас есть сейчас сомнения, стоит идти, не стоит идти, неуверенность какая-то, просто вот реально доверьтесь мне, посмотрите на мои достижения, доверьтесь мне, потому что то количество информации, которое будет там, количество возможностей для вас там будет, это просто что-то запредельное, это то, что вам нужно 100%. Въебыватель это очень тяжелый продукт для продаж, потому что его тяжело объяснить словами. Туда нужно попасть и нужно начать там работать, чтобы понять его. Кураторы, киньте, пожалуйста, ссылочку на покупку, ссылочку на поддержку на мой телеграм-канал. Я вписалась. По ведению блога на русском я не соскучилась. Мне очень комфортно вести телеграм и инстаграм. Я очень кайфую от английского языка. Я переживаю, что я не смогу обрабатывать такое количество информации. Въебыватель построен так, что вы идете по той информации, которая вам нужна, поэтому он очень уникальный. Я с прошлого въебывателя переехала в другой город, закрыла основную цель. Классно! 23 еще не поздно, мне 25, мне охуенно. Вот, нет, не поздно. У меня нет аудитории, которой поздно еще.
Боюсь, что не будет хватать времени. Ну, бойтесь дальше. Бойтесь дальше. Пойдут другие люди. Ну, здесь нужно делать выбор. Дизайнеры-то будут, но попозже. Я с блокчейна, стоит ли идти на Вьёбутель? Конечно, стоит. Вьёбутель – это проект, который нужен всем. Вот, если вы спрашиваете, стоит ли мне, не стоит ли мне, стоит. Стоит. Полина говорит, стоит. Он нужен абсолютно каждому, потому что это проект, который просто дает тебе поебалу ежедневно. Это то, что очень многим из нас нужно. А если 30 не поздно, не поздно. Следующий запуск мы не планируем, и 42 не поздно, и 50 не поздно. У вас цели все абсолютно разные, поэтому нет. Если нет денег на предоплату, можно ли вписаться? Напишите в поддержку, они подскажут вам все варианты, как можно попасть. Следующий въебыватель мы не планируем. Почему? Потому что вы видите, что я сейчас очень быстро расту на Америку, а у меня очень большое количество аудитории приходит туда, я не могу планировать запуски, потому что вот сейчас я вижу, что у меня ресурсы есть для этого, а завтра у меня его нету. Ну, тяжело. Я как человек, который уже проходил, говорю, что стоит идти супер. Я, ну, блин, это клево, когда твои ученики пишут, это прям суперценно. Так. Я могу заработать свои первые деньги, если нет навыков, да, сможешь. Если ты идешь на направление заработок, тебе это прям поможет. Вот, потому что там, во-первых, есть лекции по заработку, во-вторых, у нас есть чат нетворкинга, маркетплейс и так далее, там столько всего, что вам поможет точно. Купила очень страшно, не надо бояться. Если вы уже купили, вам страшно не должно быть. Вы уже сделали все правильно. Я в декрете не знаю, какую нишу выбрать. Мы с тобой разберем это на самом первом нашем, на самом первой неделе. На английском пока не планируем въебыватель. Будем изучать, как Америке вообще такое заходит, не заходит. Вот. Им еще надо со мной познакомиться. Спасибо за блокчейн. Вам спасибо. Очень классно, что вам зашло. Если, может ли быть финансовая цель, но при этом направление, баланс и ресурс? Не выбирай пока направление, выбери какое-нибудь направление, если что, мы тебя переведем. Блин, ребят, 2000 – это же мало, 2 похода в кафе. Я согласна, что это неприличная цена, поэтому, блин, ну реально, что думать? Это как… Я не хочу обесценивать, у всех разные финансовые возможности, но я считаю, что даже там, не знаю… Я бы нашла, короче. Полина бы нашла. Ну, это ж Полина. У нее мозг по-другому работает. Как понять алгоритмы инсты, ютуба, приходить на блокчейн? Я 10-го потока, мне нужно еще 1 000 000 потоков, в чем выйти навсегда. Это супер круто. Вот бы комменты в телеге были открыты, я очень устаю. Представляете, сколько у меня сейчас социальных сетей? У меня Инстаграм, у меня несколько ТикТок-аккаунтов, у меня Телеграм, я заебываюсь. Если я еще там буду читать, я еще умру. Блокчейн все еще актуален в России, почему нет? Инстаграм работает, все соцсети работают, все у нас круто. Готовы слушать все 37 дней без остановки, и тебе захочется еще 500 дней потом слушать, поэтому вот. Да, 11-й поток был, он был закрытым для ребят, которые уже были на предыдущих потоках, потому что у нас было слишком много желающих из них. Почему не могу смотреть ТикТоки из России? Потому что американские аккаунты заблокированы для русского ТикТока, но это можно обходить. На блокчейне мы расскажем, если что. Блокчейн будет попозже. Оплатила два месяца, чтобы получить инфу по заработку и по продвижению. Не могла выбрать, ахаха. Это, кстати, классно. Если вам хочется два направления, то берите второе направление без обратной связи. У нас на двоих последние 19 тысяч я купила. Супер, я... Блин. Круто. Открою комменты для того, чтобы найти подругу для мотивации. У нас на блокчейне, на въебывателе все это будет. У вас там чатов будет жопой жуй. Вы всех там найдете. Блин, ну такие молодцы. Возможно достичь любых целей, например, как невозможно стать президентом. Почему нет? Что значит невозможная цель стать президентом? Для меня, например, невозможная цель стать президентом США, потому что я родилась не в Америке, но мне ничего не мешает стать первой леди, например. Круто. Да, гениально взять 2 места. Да, это лайфхак для вас. Одно направление вы можете взять с обратной связью, а второе без обратной связи. Если президентом России, то невозможно. Ну, блин, это такая тема. Ссылки как лекции будут на почту проходить, у нас будет платформа специальная. Будет веб про то, как наполнится энергией? Да. Не планировала идти, но резко подгорели мою жопу, пошла смотреть тарифы. Так и надо. Ну, блин, на въебыватель нужно идти всем.
Спасибо. Если брать без связи, это хуже, у вас будет немножко меньше мотивации, потому что не будет чатика нашего для общения, но это все равно очень-очень круто, и лучше идти без обратной связи, чем не идти вообще никак. Направление заработок будет похоже на миллионериат или другие материалы. Материалы всегда разные для всех моих проектов. Мне 34, и мне вовремя. Юху! Полина, скажи честно, реально так круто живешь? А как я могу нереально так жить? Так, смотрю блог Полины. Год, круто. Два места на въебывателе можно взять? Да, можно. Как дела у Стича? Он сейчас гуляет с Наташей, они идут покупать ему новые шмотки. Где выбирать направление? У нас это будет в самом начале. Так, если я уже знаю, чего хочу, мотивация выше крыши, можно на блокчейн? Можно. Если у тебя будут спрашивать, как развивать личный бренд, ты будешь отвечать, почему нет? Я же... Нет, если вы будете ожидать от меня, что я буду 5-часовую лекцию голосовым сообщением проводить, то, конечно же, нет. Но какие-то вопросы задавать в процессе достижения вашей цели, почему нет? Супер. А если в 15 лет покупать два направления, почему нет? Почему нет? А, тут нет такой опции, чтобы докупить инфу с другого направления без чатов. Вы просто покупаете без обратной связи направление и идете на него. Тарифы, продажи будут доступны сегодня до конца дня, то есть ваша задача занять место уже сейчас. Вот здесь вот есть кнопочка «Забрать свой билет в лето», кликайте на нее и приходите. Сколько тебе лет было, когда ты начала самый мощный рывок? Я бы, наверное, сказала 21 год. Я в шоке с того, что подождут 7 дней с тобой за 8К. Я тоже. Менеджер, ёпта. Ура, платила, супер. Так. Будет ежедневный подкаст от коуча в Телеграм-канале? Да, очень много информации будет. А место на второе направление можно брать уже сейчас. Да, кликайте вот сюда и забирайте второе направление в том числе. Почему люди идут на въебыватели, если они уже были на других потоках и есть такой же алгоритм действия? Потому что въебыватель – это лайфстайл. Вы были в спа один раз? Да. Вы идете снова на него? Да, потому что охуенно. Вот въебыватель – это то же самое. Это такое количество мотивации, это такое количество... Я даже не знаю, как это объяснить. Въебыватель – это то, что нужно прочувствовать. Это даже не про систему достижения цели, это про то, с кем ты общаешься, это про то, какие тебе там постоянно дают там подкасты и так далее. То есть это то, что прям заставляет тебя постоянно ебашить. Это как личный коуч ваш. А кто будет психологом на проекте? Мы с вами всех познакомим с вами в самом начале. Как именно будет проходить коммуникация с тобой? В чатике нашем вы будете задавать мне вопрос, там будет 70 человек, и будет прям супер. Можно ли в Йобусе применять в сетевом маркетинге? Да, но я против сетевого маркетинга в целом. Переехала жить в Европу, поняла, что старая цель не подходит, и новую еще не нашла. Поможете? Поможем. Если нет цели, идите на въебыватель. Идите на въебыватель. Идите на въебыватель. Так, если 3-4 цели, если возможно достичь, надо определяться только с одной цели. Сначала мы закрываем одну цель, потом вторую цель, потом третью, потом четвертую. Я не знаю, это будет последний поток, не последний, не буду вам ничего говорить, потому что я не знаю, какие у меня планы на ближайшее время, они у меня меняются постоянно. Какой тариф лучше, 1 или 3? Если можете идти на тариф со мной, я, естественно, буду рекомендовать на тариф со мной, потому что со мной. Могу докупить второй тариф, чтобы взять еще направление, но боюсь, что не буду успевать все проходить. Делаешь выбор сама. Ебашишь, либо не ебашишь. Если будут крутые тарифы на результаты на активист, ты можешь заметить? Да, у нас есть, короче, общий чатик, куда все результаты мы отправляем. Поэтому я увижу. Почему сетевой не одобряешь? Потому что это кормежка главы бизнеса, а не кормежка всех. Как-то придумывала название для курса, потому что я люблю ебашить. И мне хотелось что-то с матом, что будет немножко описывать меня. Мне кажется, это название очень описывает меня, мою личность, скорость моей жизни и то, чему я вообще хочу научить людей всех. Стандартно с чатом тоже супер, там будут коучи, там будут психологи. Если нет денег, чтобы заработать, в смысле. А если это нереально невозможная цель? Полин, идти в космос. Если у вас что-то еще более нереальное, чем это... Ну, уже не знаю. Можно ли выиграть встречу с тобой? Если у тебя такая основная цель, то почему нет? Можно в любое время проходить? Да, в любое время. Угу.
6-й раз оплатила, охуеть. Про полет в космос попозже, это, ну, я немножко упомянула в сторис, но еще отдельно расскажу, когда все будет прям утверждено, короче. Я на Венецианский кинофестиваль тоже поеду. Купила iPhone, что лучше... коплю на iPhone, что лучше продолжать копить и купить въебыватель. Я, как человек, который любит въебыватель, всегда буду советовать въебыватель, но это абсолютно ваш выбор. Еще на 9-м тарифе въебывателя была. Круто. Если мне 14 лет, почему вы так говорите, как будто это какая-то болезнь? Ну, супер, у вас больше времени, чем у меня. Это классно, у вас на 11 лет больше, чем у меня. Расскажи, что такое челленджи. Челленджи – это отдельные прям ваши, как это называется, челленджи, которые нужны для того, чтобы вы ебашили к вашей цели еще быстрее. То есть, например, ваша задача – больше зарабатывать. Мы сделаем челлендж для того, кто быстрее заработает определенную сумму, и вы выиграете подарочек. То есть наша задача – ваша стимулировать как можно больше. Так, была на 9-м, не поняла, когда успели 10-11 пройти. О, учиться надо. С направлением мы вам поможем. Берите любое, пока что мы вас переведем. Старше сегодня, да. Сегодня до конца дня нужно будет оплатить место. Не оплатить, а забронировать место. Ребятушки, я тут могу сидеть с вами 10 часов, разговаривать. Давайте подведем немножко наши итоги. Я очень надеюсь, что все вы пойдете на въебыватель, потому что это уникальный проект, который реально очень сильно помогает вам прийти в себя, понять, насколько вы талантливые, охуенные, и понять, что вы можете ебашить. Вот, надеюсь, что я вас сегодня зарядила, надеюсь, что вы все к нам будете присоединяться. Я сейчас ссылочку на покупку, на поддержку выложу на свой телеграм-канал, и скоро мы с вами встретимся. Сегодня у нас первый официальный день въебывателя, поэтому просыпаемся, подтягиваемся, начинаем ебашить вместе со мной. Это будет охуенный 37 дней нашей жизни. На этом у нас сегодня все. Люблю, целую, и ссылочки мы все выложим отдельно на мой телеграм-канал. Все, люблю, целую, пока. Задавайте вопросы отдельно мне. Можете в директ еще писать, кстати. В директе тоже вам отвечу. Вот, все, пока.